Механизм воздушного судна очень нежный. Я хочу умереть в кресле качалки, а не в водородном огне. Я всегда строила себя самой умной. Всегда указывала, что мне делать. А я не люблю, когда мне указывают. Тебе ведь это тоже не нравится? Знаешь что? Ты как мой дядя Азриэл. Он такой же сильный и благородный. Вы с ним похожи. Поторопился, так, чтобы никто не узнал, а? Ты хочешь поехать на мне? Да. Без брони мы помчимся быстрее. Это что, птицы? Ведьмы. Никогда их столько не видел. Куда они летят? Возможно, на войну. Если они летят на помощь вашим врагам, вам жутко не повезло. А ты боишься? Нет. Когда мне страшно, я могу совладать со своим страхом. Он не выдержит нас двоих. Иди ты, я пойду следом. Я заблудилась в снегах. Где я? Не волнуйся, дитя моя. Теперь ты в безопасности. Мы помогаем тебе. Ты, наверное, есть хочешь? Тебе повезло. Сейчас как раз обед. Вечная свобода. Если это так хорошо, почему вы не делаете это себе? Почему не дали это сделать со мной? Я должна тебе кое-что рассказать. Одну очень важную вещь, про которую ты ничего не знаешь. Разделение пока еще не совершенно, а ты не такая, как все. Твоя мама не погибла в авиакатастрофе, как тебе сказали. Она не была замужем за твоим отцом, но несмотря на это, она очень тебя любила и она хотела оставить тебя. Но ей не разрешили. И тебя забрали. И так продолжалось до тех пор, пока не произошло изменение. И она не стала вольна делать то, что захочет. И она поехала в Анган-колледж и поговорила с магистром. Нет! Давай. Вот это снимай. Сейчас я что-то сделаю. Угу. Пойти ему жрать дать. Пусть мышей ловит. Мышей пусть ловит. Ну давайте! Давайте! Да. У меня свои приказы. Всем назад! Ева, Она как раз такая не твердая, такая как те. Она помягче. Кристофер.
Снаружи зашкурил и баллончиком. Потом буду пленкой обтягивать желтой, как полагается.